ну, чтобы внутри, внутри страны конфликта произошел, там правый сектор, оборона. Я не хочу, я не призываю не поддерживать кого-либо, просто нужно думать головой, и смотреть и видеть вещи, которые очевидны, они, они видны, что есть провокаторы, есть проплаченные люди, которые, цель которых, чтобы... Украина не стала такой, какой мы хотим, чтобы она не стала свободной, чтобы не было президентских выборов, честно, чтобы не было нормальных лидеров в Украине. А такие лидеры ну, сегодняшний день есть. Они, они придут, я уверен в этом. Вот. И еще вот добавлю к ну, сказано, насчет э, того, что вот эти смерти, чтобы они не прошли напрасно, но ну, начинать нужно себя. Вот, я думаю, каждый понимает это. Там, ну, банально кидать бычки в горну там, да, следить, чтобы, ну, то есть себя начинать. И если забывается, а бывает такое, что забывается. Например, я да, ты понимаешь, что на Верховной Раде там никто до сих пор не понял всерьез, что произошло, что людям действительно надоело жить при вот в таких условиях, если люди с щитами с деревянными пошли на пули просто. И вот если Забывается, но ну, я, я рекомендую пересмотреть. Видео много в интернете, где парни просто идут и вот они за одни падают и умирают прямо там. И, и тогда все, память освежается и просто ну, понимаешь, что силы есть и все, все понятно. Вот.